посмотришь и заодно побегаешь на беговой дорожке. Давай. Что это, твой зуб? Ага. Он у тебя выпал? Да. Этот зуб шатался у меня целую неделю. Я пытался его вытолкнуть языком, но не получалось. И вот он сам сейчас на беговой дорожке выпал. Покажи, Никитка, где там эта дырочка у нас? Никита, а что нужно делать с зубиком? Класть его под подушку по ночам и отдавать зубной фее. А зубная фея? Принесет себе монетку или подарок. О, здорово. Так будем это делать? Да! Ребята, давайте на мой зубик теперь посмотрим через увеличительное стекло. Пижаму и ложиться в кроватку. Пишет тебе волшебная фея. Сегодня ночью я прилетала к тебе, чтобы забрать твой молочный зубик. Ты молодец, что положила его под подушку. На этот раз я решила тебе подарить что-то воздушное. Этот сюрприз не поместился у тебя под подушкой, поэтому ищи его у себя в комнате. Подсказка. Он зеленый. Никита, вот тебе инструкция по зубам от волшебной феи. Запомни ее и расскажи друзьям. Первое. Нельзя расшатывать зуб пальцами. Пальцы грязные. Языком можно, но не так, чтобы это выглядело глупо. Второе. Когда зуб выпадет, его надо выплюнуть и не засовывать пальцы в рот. Третье. Зуб помыть от крови. Четвертое. Не класть сразу под подушку, а дождаться ночи. Ты дождался ночи? Ага. Правильно, молодец. Быть предельно внимательным. Если есть домашние животные, унюхают и утащат. Ищи-свищи тогда свой зуб. Не давай младшим братикам и сестричкам. Аналогично, или съедят, или утащат. Скоро у тебя появится новый зубик на месте старого. Никита, будь здоров. Пока-пока. Пока-пока. Никита, давай будем искать твой сюрприз. Да. Вау, тут зеленый самолет. Я хочу его сейчас запустить. We'll be right back.
последний свет идет. Никита, смотри, здесь еще что-то есть. Открытка. Кто это на открытке? Зубная фея. И возле нее, смотри, какой смеющийся зубик. Да, как будто бы это мой. Мам, почему мне зубная фея не принесла монетку? Никита, там что-то есть. Давай быстрее. Ай, где-то. Монетка! Она не забыла. Держи. Положи свою копилку? Да. Ух ты, какая большая монета. Пойду я положу в копилку. Эта монетка слишком большая. Попробую ее превратить в маленькую. Подписывайтесь на мой канал АМ Никита, жмите лайки и не забывайте про колокольчик, чтобы первым узнать о новых видео. Всем пока!